Вот одна из самых э, таких больших, наверное, наших проблем за последние три года, это то, что у нас после Майдана вообще были очень, э, очень, очень высокие ожидания. Мы думали, что перемены будут кинжальными, кадровая ротация тотальной. Мы, условно говоря, как боксер, который выходит на ринг и думает, что свалит соперника в первом раунде, а тот начинает клинчевать, и нам сейчас приходится 12 раундов боксировать. Вот. И я вообще в этом смысле, с одной стороны, когда говорят о том, что там почему в стране, условно говоря, все происходит так медленно. Вы знаете, вот в зале же наверняка есть люди, которые пробовали худеть. У меня это постоянная борьба с собственным весом, и недавно как раз очередной был период. Так вот, вы же помните, как это сложно, когда, хотя, ну, казалось бы, процесс похудания ⁇ это процесс, завязанный на жесткую внутреннюю дисциплину, который при этом сопряжен с регулярными срывами. Да? И если, условно говоря, избавиться от лишнего веса каждому так а, непросто, то почему мы думаем, что, собственно, пересборка страны на новых условиях нового социального договора ⁇ это процесс, который должен быть ну, быстрым и скоротечным. Это история про то, что разочарование, для того, чтобы не разочаровываться, не надо очаровываться. Я просто сразу скажу, мы, я тебе честно хочу сказать, я не верю, что мы станем Польшей. Для того, чтобы стать Польшей, нужно было стартовать значительно раньше. Вот лет через там э, мы, мы будем хорошо долго пахать и так далее. Вот, наверное, что-нибудь, возможно, Румыния, потому что там Румыния православное государство, а мы можем говорить о том, что имманентное ничего не определяет, на самом деле определяет. Это история про коллективную этику и так далее, и так далее. Будем хорошо работать через 20 лет с нами Румынии, но поверьте, Румынии быть значительно лучше, чем Белоруссию. И, и э, я просто это призываю думать о том, что у нас, вот знаете, мы все время как бы живем в дихотомии Толкина, да, что вот мы три, мы сейчас, э, что добро обязательно победит зло, а обратно в четвертом томе на Орлах прилетим. Жизнь это не Толкин, жизнь это Мартин, жизнь это Игры Престолов. Если ты добрый, славный, с хорошей этической системой, это не значит, что тебя не прирежут в конце первого сезона. Вот, и э, э, побеждает не тот, кто обязательно на правильной стороне, а тот, кто лучше организован, кто лучше адекватнее оценивает собственные ресурсы, которые у него находятся. И э, я в этом смысле, жизнь, она не бывает, реальная жизнь, она не бывает с хэппи-эндом. Никто, взявшись за руку, в закат на фоне титров не уедет. Поэтому не думайте о том, что, вот, условно говоря, вот где, почему Украина не стала Польшей и сколько нам месяцев нужно подождать, чтобы она Польшей стала. не, не станет.